Еще зимой комиссия, в состав которой входили представители Совета ветеранов и городской администрации, оценила состояние жилья всех ветеранов. В Кунгуре и Кунгурском районе набралось 17 нуждающихся в капитальном ремонте. Имеют право на капитальный ремонт ветераны, которые проживают в любом виде жилья, но не обеспечены были в свое время жильем по указу президента Российской Федерации. 90-летняя Лидия Никитинская во время войны была санитаркой эвакуационного госпиталя. Дошла до Праги. Ей, как ветерану Великой Отечественной, из краевого бюджета к юбилею Победы выделили 50 тысяч рублей. На эти деньги женщина решила поменять все окна в квартире. Согласилась, чтобы мне сделали ремонт. К Дню Победы, чтобы квартира была чистая, и окна были чистые, чтобы все было хорошо. Чтобы мне было жить уютно. У монтажника окон Ильи Ладейщикова воевали оба деда. Один защищал Ленинград, другой дошел до Берлина. По словам строителей, всегда трогательно работать с ветеранами. Мы им, как говорится, обязаны. Вот. Они нас защищали, теперь мы им будем делать добро. Галина Труханова была связисткой во время войны. Награждена медалями за оборону Сталинграда, за победу над Германией. Свой 91-й день рождения она встретила уже в отремонтированной квартире. Поменяла окна и входную дверь. Сумма вышла побольше – 68 тысяч рублей. Разницу готова доплатить. Главное, знаете, простор такой в комнате. И на улицу выглянешь, прямо от берега до чуть не до того берега, все видно. И я еще хотела, чтобы побелить, сказали нет. Деньги тратить только на капитальный ремонт. Замена окон и полов – наиболее распространенные просьбы. Кто-то обновляет водопроводные трубы и батареи, в частных домах перекрывают крыши, меняют старую электропроводку на новую. В Прикамье День Победы в отремонтированных квартирах встретят 1764 человека. На это доброе дело краевой бюджет выделил 88 миллионов рублей. Юлия Долгова, Михаил Овсейчик, Пермский край.